реформа была системная, нужно было в том числе и менять политическую жизнь. Потому что менять политическую жизнь надо привлекать представителей учреждений как раз элиты, их представители, поземельные элиты в том числе, представители купечества в том числе, представители национальных окраин в том числе. Но оказалось, что эти элиты, будучи представленными в Думе и в Государственном Совете, получили рычаг влиять на правительственную политику и в огромной степени получили возможность как-то сделать правительственную же инициативу. То есть само же правительство создавало себе серьезного оппонента. Но не пойти на то, чтобы сократить Государственную Думу, как он сказал, Столыпин не мог. Вот это внутреннее противоречие давало вот те подводные камни, о которых корабль, который развело российское правительство, неизбежно сталкивались. И, может быть, они стали в огромной степени роковыми. Но все-таки я бы не стал смотреть на это дело с той мрачной тем. Да, безусловно, это были те трудности, которые сталкивались власть. Но когда бывает так, что у вас задуманная реформа соответствует реализованной, очень-очень редких случаев, поскольку она сталкивается с многими разными внешними обстоятельствами, поскольку на самом деле исполнители далеко не всегда соответствуют тем, кто их эти реформы спроектировал. Поскольку на самом деле и отцов реформ очень часто бывает много. И эти отцы очень часто сильно не похожи друг на друга. И на самом деле итог следующий. Итог заключается в том, что вроде выбрана вполне разумная и целостная программа, она сталкивалась с теми проблемами, которые, в общем-то, обусловлены социальной природой российского государства. И эта социальная природа, она предполагала медленную трансформацию, она внутренняя, которая имеет место. Хотя, тем не менее, как я считал, давал результат, не зависит от того, что удалось, от того, что удалось, Хотел говорить здесь о том, что реформы, которые проводились на некоторые конца великие реформы Александра II, вынуждены были доделывать и модернизировать уже в 20 веке Петька и Столыпин. Но политическая реформа, которая ждала российское общество, властью не проводилась и всячески тормозилась. И вот следующий вопрос, он связан как раз с желанием, необходимостью политических преобразований, а именно вопрос о политических партиях. Как работали политические партии при Николае I, собственно, они начали работать, потому что до 1905 года они были на нелегальном положении. Вот, пожалуйста. Спасибо большое. Но для начала все-таки некоторые ремарки в ответ на то, что вы сказали. Все-таки политическая реформа в России в 1956 году прошла. Да, бесспорно, эта реформа вынуждена. Да, эта реформа повторяема обстоятельствам. Но, тем не менее, это существенный поворот. Почему? Во-первых, в России появляется законодательное представительство. Что бы там ни говорили, что бы там ни говорили, в том числе современные исследователи, тем не менее, можно с уверенностью говорить, что в России после 5 года возникает конституционная монархия. Эта конституционная монархия отнюдь не может как не попасть в парадоксальную конституцию. Потому что конституция – это общие правила игры. Вот общие правила игры была большая проблема. А вот зато ограничение монархии – это был факт, который был явным в 86 статье там были определенные сферы компетенции императора, который, по идее, Дума не могла бы издать, хотя это не совсем так, я чуть-чуть попозже скажу, но тем не менее, это является именно 5-6 года. Это, во-первых. Во-вторых, появляется институт выборов. О чем я тут немножко говорил? А институт выборов – это возможность консолидации различных. Потом, это это возможность говорить о самых разных проблемах
который волнует Россию. Все-таки тот уровень гласности, который будет достигнут после 1905-1906 года, был невозможен до того. И, наконец, вот скажу собственный вопрос, это возможность штампования, легального штампования политических партий. Конечно же, политические партии возникают в 1935 году. А раньше. Но, как вам профессор правильно сказали, это партии нелегальные, причем примечательно, что первые партии, которые возникают в России, это партии национальные, что вышли на национальных окраинах. Это партии на территории Польски, это партии на территории Финляндии, потом будут возникать партии Закавказья, Прибалтики. Они отстаивают интересы национальных окраин. Во вторую очередь возникают партии леворадикальные. Славно-демократическая партия. Будет долго складываться партия СССР. По сути дела, 1905 фактически год. Но тем не менее, вот она, ее активность придется в том числе и на период до революционного. Потом вот когда возник легальный вопрос для создания такого учреждения, возникла уже последний возник право-монархический партии. То есть в России порядок создания партии как бы будет обратной логики. Не справа налево, а слева направо. Но все же, конечно, надо иметь в виду следующее. Политические партии в России далеко не все будут легализованы. Включая и такую значимую, безусловно, самую важную либеральную партию, как и социал-демократическую партию или партию Народной свободы. Проще говоря, партию Кадет. И она не получит легализации, хотя как будто бы на самом деле будет вполне существующую политическую систему тогдашней Российской империи. Но, замечу вам, при том, что партия стоит как бы на нелегальной основе, и отнюдь не мешает ей проводить свои собрания, съезды, в конце концов, участвовать в избирательных кампаниях и формировать, и надо очень сильно, надо менее сильно, но тем не менее всегда серьезную практику на Государственной Думе. И еще важно, что на самом деле даже леворадикальные партии, которые уж никак не могли даже претендовать на то, что будут легализованы в Российской империи, тем не менее, тоже будут участвовать в выборах. Не просто будут участвовать в выборах, а даже вторую Государственную Думу займут весьма серьезную позицию. Там будут представлены в Второй Думе представители всех, наверное, социалистических взглядов и оттенков. Там будут и эсеры, и трудовики, и НС, и социал-демократы. Один даже депутат, когда будет писать пакет о своих взглядах и убеждениях, напишет, что он бандит. Вот так вот. И тем не менее, он тоже будет на самом деле избран в качестве депутата Государственной. То есть партийная система, она в этой, конечно, обстоятельствах приобретает весьма специфические черты. Тут надо иметь в виду два важных момента. Первый важный момент. Конечно же, эти партии могут быть названы массовыми только с высокой долей условностей. В 1905-1906 году это момент от численного максимума большинства партий, если не считать 17-й год, который стоит на особняком, конечно. Все российские партии в совокупности мобилизовали свои ряды 0,5% населения. 0,5%. Для сравнения, но, в общем, больше, существенно, в 3 раза, но тем не менее тоже, в общем, не такие уж значимые цифры. Иными словами, партии многочисленные лишь относительно. Это первый важный момент. Второй, не менее значимый и важный. После 7 года все партии будут очень быстро деградировать и утрачивать свою численность, утрачивать всякую организационную систему и, по большому счету, стремиться к абсолютному нулю. Мы видим, как исчезает буквально на глазах Союз 17 октября. Проще говоря, партия октябристов. Вот уже в 1912 году, по сути дела, партийных отделений в России и в 15 году уже де-факто Союз 17 октября
себя прекращает штабами. То есть, казалось бы, общенациональная партия, обладающая большой фракцией, а к 1915 году даже не одной, а по крайней мере двумя фракциями в Сенат Государственной Думы, тем обладает весьма ограниченными ресурсами для того, чтобы мобилизовать свои ряды относительно многочисленного имеющего в России избирателей. И такие проблемы, на самом деле, и кадеты, и, естественно, леворадикальные партии, которые к началу Первой войны большой же политической роли в общественной жизни имеют. Почему так происходит? Ну, на самом деле, с ним много. Я приведу, на мой взгляд, одно очень важное. Дело в том, что политические партии в России складывались в условиях Первой русской революции. И они отвечали на вызовы Первой революции. Они выдвигали лозунги, актуальные для этой революции. А тогда, когда революционная волна сошла, когда возникла другая повестка, и эта повестка требовала скорее деловой разговор с Государственной Думой, разговор не о идеологии, а о конкретных интересах, получается, что вот эти политические партии в России, ну, условно, старые политические партии, они уже на самом деле были чересчур старомодными. Они говорили на чужом языке. И это сказывается, на самом деле, в таком двоемыслие, характерном для многих политиков России, когда они выступали на политическом форуме, они говорили одним образом. Когда они выступали в Сенате Государственной Думы, стали, а вот, скажем, в частном разговоре, они говорили совсем иначе. Потому что в этой ситуации они требовали совершенно другое. И они прекрасно понимали, что это необходимы разные аккорды, которые нужно брать в разных обстоятельствах. Но дело в том, что как раз в условиях Первой войны, становление, потом последствия прогрессивного блока, то есть складывание впервые в истории думского большинства в этих партийных были реанимированы. Почему? Потому что не было. Иных партий, по большому счету, к этому времени не было. Реанимация этих политических лозунгов в определенной степени подталкивала революцию будущего. То есть получается, что на самом деле сама партия революционная эскалация, но пока не политическая эскалация кризиса. И, собственно говоря, это мы с вами видим, это и в огромной степени случится в 1916 году, что будет явно, конечно, предвестником будущих событий 17 года. Наши насыщенные беседы, и я бы хотел спросить вас на такие вопросы, но прежде буквально ремарку в одну фразу. Все-таки это свободное действие, отсутствие цензуры, оно родило настоящую народную партию, которая на выборах 2017 года выиграла и имела миллионы членов партии социалистов и революционеров. Тут надо иметь в виду. Мы с вами говорим, в данном случае, вот вы говорите, именно о 17 веке. Как мы в отрыве от всего остального? Потому что 17 год разрушает весь порядок вещей. Он создает совершенно другие правила. То есть прежняя сцена привычной политики, она сметена напрочь. И получается, что на ней будут выстраиваться новые правила игры. До 17 года о какой-либо серьезной партии эсеров в России, если забыть события 6 года, говорить не приходится. Лидеры партии эсеров — это те, кого хорошо знают, конечно, в департаменте полиции. Они хорошо знают силу своих профессиональных. Это то, что их хорошо знают, несомненно. Представители столичных печатей специально интересуются этими вопросами. И хорошо знают за такие социалистические мысли. И почитатели тех или иных авторов, даже не подразумевают. А вот в 17 году они стали всеобщей известностью. Но это случится как в огромном, как в феномен 17 года, который развернет всю политическую жизнь России с ног на голову. Как нравится. Не будем об этом спорить, просто я хотел сказать, что это было следствие десятилетия развития партийного. Давайте, Саша, зададим вопрос.
участвовал и влиял на распределение казенных подрядов? Ну, выражаясь современным языком, на государственные закупки, которые проводились тогда в Российской империи. У меня к вам в связи с этим вопрос. В Российской империи в конце 19-го, в начале 20 века у компании вообще были возможности на честных конкурентных началах получить, как тогда говорили, казенный подряд. Либо все зависело от абсолютного усмотрения чиновников, связи с императорской фамилией, и никакой возможности на прозрачных началах заработать и выполнить тот или иной подряд у компании в принципе не было. Спасибо большое за вопрос. Вопрос сложный, интересный. Я обычно не... Дело в том, что мы видим с вами некоторую динамику. То есть, в сущности, вы ставите вопрос о... Эта тема так или иначе осмыслялась, ну, по крайней мере, вот, как действительно то, что надо технологически решить, ну уж, по крайней мере, с начала 19 столетия. Вы заметили. Можно говорить о том, что в 18 веке, нет, конечно. Это явление масштабное, которое были вовлечены, в том числе и те лица, которые были очень близки к Христу. Но, тем не менее, вспомним мы с вами какие-то литературные сочинения 18 века, где действительно как вещи ставится вопрос именно казнократства. Мне кажется, это довольно сложный вопрос. Мне вот так мне в голову не приходит такого рода текста, о котором мы с вами вот можем легко вспомнить и говорить. А применительно к второй четверти 19 века вспоминаются такие тексты? Конечно же. Но о чем это говорит? О том, что коррупция выросла на протяжении первой половины 19 столетия. Я думаю, едва ли. Я думаю, напротив, мы правильно говорит о другом, о том, что эта проблема была осознанна, и осознанна в такой степени, что стал вопрос, вот как быть с этим дальше. Не так давно была издана книга «Воспоминания Антония Николаевича Карамзина». И в том числе он рассуждает о проблеме государственного порядка, то, что вас интересует. И в этой связи вспоминает всякую активность страны министра финансов Кейтона, который делал немало для того, чтобы как раз ограничить возможность порядок более-менее, не то чтобы вот эта процедура прозрачная, не совсем точно, но чтобы она была независима, в меньшей степени зависима от произвола тех чиновников, которые в итоге оказываются финальными судьями принятия решений. Однако, и даже вот та процедура отборов, которую он пытается вести, она вызывает сопротивление со стороны самых высших сфер. И не случайно так получается, что государь-император и его ближайшее окружение все равно оказывают влияние на то, что подряд распределяют таким образом, а не другим. Но на самом деле еще вопрос, иначе не поставить. А кто является главным бенефициаром этих всех процессов? Или еще точнее, а кому принадлежит эта железнодорожная сеть? Потому что на самом деле речь идет о подрядах, то в огромной степени речь идет о строительных подрядах, речь идет о строительстве железной дороги. И мы видим с вами здесь тоже динамику, которая идет на самом деле по пути постепенного обласудоставления железнодорожной сети, которая будет характерна, ну, по крайней мере, с начала 80-х годов. Об этом будет специально говорить Бунин. Потом это ставит на самом деле фундаментом политики Вышнеградской и, собственно говоря, политики Сергея Григорьевича Витова нацелена как раз на то, чтобы в максимальной степени национализировать систему железнодорожных сообщений и контролировать в том числе тарифную политику. То есть вот тут этот вопрос тоже вопрос по контролю над финансами. И в то же самое время мы не вправе с вами говорить о том, что уровень коррупции в России на протяжении всего этого времени он стабилен. Позволяет понять и оценить.
вам много говорит такое имя, как Николай Дмитриевич Плоский. Такой великий голос. Уже революция. Приезжает в Германию, в Беринскую Германию. И он ужасается уровнем немецкой коррупции. Он говорит, как такое возможно? Вот у нас в Российской империи такое было совершенно немыслимо, а у них это считается нормой. То есть он сравнивает реалии Российской империи, приходит к выводу, что там коррупция была меньше, чем в Германии, соответственно, уже в конце 19-го, начале 20-х годов. Это, конечно, не вопрос о том, что все было замечательно. Да? Это вопрос о том, что наше представление, пожалуй, о мере коррумпированности высшей бюрократии и вообще бюрократии как таковой часто бывает не просто несоразмерной в действительности, мы сравниваем ее не с теми реалиями, которые были характерны для того времени, а с нашим представлением о том, как должна жить бюрократия, каким правилам, в какой степени она вплетена в систему частных отношений в то время, когда она должна соответствовать веберовскому идеалу. Ответил на ваше вопрос? Спасибо, Николай. Какие? Пожалуйста. Здравствуйте. Я хотела поблагодарить вас, потому что вот, будучи на вашей лекции, многие уходили, но я осталась, я поняла ту бюрократическую манеру. То есть вот, для меня было очень интересно и познавательно на этой лекции. Именно я прониклась той бюрократической манерой. Вы были замечательным бюрократом. Вот. Теперь я хотела бы обратить внимание на обложку вашей книги. Там очень интересно написано слово «русской». Там вот два маленьких «с», и как будто это имитирует такую еврейскую картавость. Вот мне так показалось. У вас вопрос по существу есть? По существу сейчас будет. Пожалуйста, задавайте. Вот. И написано «хозяин земли русской» с вопросом. Может быть, вот это такой намек на то, что кто сейчас господин земли русской. Потому что вы действительно упомянули о решении национального вопроса. То есть имеется в виду книжка, которая будет лежать на полках магазина, уже лежит книга «Столетие отмены черты оседлости». Вот действительно, кто был ничем, тот по всем. Давайте все-таки вопрос, Хорошо, и мы не будем вопрос. отвечать, потому что у нас осталось 7 минут, и мы заканчиваем. А нам нужно дать еще голос. Вопрос не предполагалось. Нет, вопрос предполагался, сейчас задавайте и все. Вот, да. И вот в книгах, я уже не помню, то ли Игнатьева «Пятая колонна», то ли Левашова «Россия в кривых зеркалах» говорилось о том, что... Саша, возьми микрофон, пожалуйста. Потому что вы это просто, вот реализация просто моей говорите, свободы слова, да? да, вы говорите какие-то свои мысли, не предполагающие вопроса. Как... Либо вы задаете вопрос, либо, там пожалуйста, передавайте тезис микрофон. о том, что в России в революции победило черное масонство. Анонс власти Есть еще о вопросы, власти. скажите. Да, Вот. Саша, И... пожалуйста. Насколько известно, в 1917 году значительная часть аппарата социалистически настроенная, она осталась на местах. То есть наподобие того, как, допустим, в нацистской, после окончания нацизма, значительная часть чиновников немецких, они продолжали функционировать. То есть не было достаточно, и это было и в армии, когда военспецы помогали, бывшие белые офицеры помогали Красной гвардии. И то же самое, в общем, на первом этапе было в правительственном аппарате. Я хотел спросить, вот насколько в начале 20 века, вот до революции, какие взгляды превалировали в среде русской бюрократии? Были ли они в основном либералами? Или среди них было много
Вот насколько расходился такой публичный их оплом, да, то, что они поддерживают царя, императора и так далее, и приватно, то, что они обсуждали в письмах, то, как они воспринимали того же самого царя, как они воспринимали революцию 1905 года. Спасибо. Спасибо большое, очень хороший вопрос. Действительно, это тяжелый вопрос, как воспринимало чиновничество тот режим, в котором, по идее, должно само ассоциироваться. Дело в том, что, конечно же, мы с вами с уверенностью можем говорить о том, как воспринимали существующий режим все чиновники. Никаких таких подсчетов никто, естественно, вел вести не мог. Но проблема в том, что в определенный момент, когда возникла ситуация выбора, то оказалось, что их поведение может быть в этой системе отношений непредсказуемо. Вот такая ситуация выбора. Это 1904 год и, прежде всего, конечно, 1905 год. И тут получилось, что многие представители высшей бюрократии расходятся по разным политическим организациям и партиям, которые вполне откровенно занимают позиции оппозиционные. В некоторых случаях это взгляд, условно говоря, умеренно либеральный. В некоторых случаях это довольно-таки радикально либеральный. А в некоторых случаях это даже просто социалистический взгляд. Такой классический пример – это губернатор Кутаисский, Старосильский, который был губернатором, сочувствующим высшей партии. И, в общем-то, не было большим секретом для департамента полиции. А когда его уже вводят с губернаторского поста, он смело но это, конечно, если мы посмотрим с вами представителей действительно высшей бюрократии, то убедимся, что там некоторые очень яркие фигуры будут требовать серьезно, даже серьезно, радикально, скажем, который был председателем Государственного совета, а в прошлом председателем департамента Государственного совета, а в прошлом государственный контролер с огромным государственным опытом. У него возможность сохранить существующий режим и необходимости конституционного порядка. Его коллега Фриш по Государственному совету будет требовать того же самого. А в 6-м году и Фриш, и Сольский, будучи, правда, уже того не просто рядовыми членами Государственного совета, будут не просто необходимости России конституционного порядка, который уже фактически установлен, а необходимости ответственного перед Думой правительства, то сделать еще новый шаг. Будем, скажем так, конституционного строительства России. Кудрин Николай Николаевич, классический пример того чиновника, который будет требовать, точнее неправильно, который готовит законопроект о фактически принудительном отчуждении частной владельческой земли, точнее помещей земли. Это он сделает, конечно, санкции Вита потом от него откажется, Кутлера уволят, и Кутлер станет видным членом партии кадетов. И будет уже ставить кадетскую позицию с трибуны Государственной Думы. А потом, правда, он пойдет уже в ряды советской бюрократии, того, о чем мы говорили. То есть, иными словами, конечно же, нельзя сказать это обо всех чиновниках. Нельзя сказать это о даже значительной части. Но то, что весомая часть России, то я взгляд сам по отношению к существующему режиму, не вызывает никаких сомнений. А то бывает, например, сам Сергей Ильич. Он гуляет с Куропаткиным по Зимнему дворцу. Там всюду ходят чиновники, ходят представители гвардии. И Виктор говорит, посмотрите на всех них. Это все конституционалисты. На самом деле, наверное, хотя бы отчасти прав. Или другой пример. На самом деле, Александр III всегда подозревал, что члены Государственного совета все без исключения сторонники конституционного режима. Ему Половцев говорил, что вы, государь император, вы не прикажете маршировать, они начнут маршировать по первому же приказу. Но, тем не менее, сам Половцев потом впоследствии окажется действительно тоже сторонником конституции. Так что в словах Александра III была некоторая доля только правда. Это очень большая проблема. Получается, что те, кто не является
носителями власти, они не вполне лояльны по отношению к существующему режиму. А почему? А потому что они такие же представители общества, как, собственно говоря, оппозиционеры. Просто один в мундире, а другой в халате. Но тот, кто в мундире, все равно придет сюда. Все равно снимет мундир, все равно оденет халат. И с высокой долей вероятности он будет читать те же газеты, те же журналы, что и представители оппозиционных взглядов. И он, очень вероятно, будет разделять те же самые предубеждения. Но это будет виндом. А на службе как-то такое не полагается. Но в определенный момент все поменяется. И это будет ситуация как раз политического кризиса. Острая фаза политического кризиса. Спасибо, Кирилл Андреевич. Мне нужно выяснить, мы заканчиваем или мы... К сожалению, мы должны закончить в 9 часов, сейчас ровно 9. И давайте тогда, если остались вопросы, мы приглашаем вас на следующие встречи, которые пройдут в этом же пространстве. Да, мы из присланных вопросов и сейчас мы будем лучше и подарим эти 2 книги с свободным речи тем, кто задал лучшие вопросы. Приглашаем вас на следующие встречи, которые будут раз в месяц. И следите, пожалуйста, за анонсами, которые на сайте ЛО, на сайте нового пространства, и, наверное, на текущем тоже будут появляться. Спасибо большое.